Вот сейчас у этой кошечки с девушкой, молодым человеком, мы достали клеща. Он вцепился ей в левую часть челюсти. Вот видите, как обязательно нужно иметь с собой пинцет и то, чем нужно прижигать. А сама я не могла его выкрутить, а его надо было выкручивать. Вырывать бесполезно. Клещ может и в человека